Я мера мироздания, и глубина, и ширина, и воплощение знания. Я корень слов, источник жизни и миров. Я формирую бытие твое, ее, вселенной всей. Источник я любви своей, которой космос заполняю. Я так живу и процветаю, и буду жить и процветать. Любовь и счастье воплощать, заполню этим все миры. Где буду я, где будешь ты? Ведь я и ты – две меры этой красоты. 10 декабря, день Романа, назван в честь преподобного Романа. Роман, достигший зрелого возраста, поселился в Антиохии. Он затворился вне города, в малой келье, в которой пробыл до старости. Пищей ему служил хлеб, соль и вода в малом количестве. Огнем он не пользовался. Вдобавок он носил власяницу, а под ней тяжелые железные оковы. За это Роман сподобился божественной благодати исцелять недуги молитвой. Многие жены, неимущие детей, были разрешены от бесплодия. Сегодня женщины молились блаженному Роману, чтобы он дал им здоровье и излечил от бесплодия. У кого не было детей, просили его послать им деток и испытать радость материнства. Рыбаки сегодня на лов не ходили, поскольку вся рыба пряталась в омутах и не ловилась. Для лосей наступило время сбросить старые рога. Если сегодня была оттепель, то крестьяне не работали. Нельзя было вязать, шить, что-то чинить, и все потому, что указанные действия могли ненароком тепло зашить, что приведет к гибели озимых. Приметы. Если на Романа дует северный ветер, то надо встать к нему лицом. И тогда он сметет все, что тяготило человека. Все беды и печали он унесет. Дым из трубы идет столбом к морозу. И если дым стелится вниз, это к оттепели. Если сегодня багряная заря, будет ветреная погода. Лес шумит, это к оттепели. Если сегодня воробьи дружно чирикают, это к теплу. Если в декабре ловится щука с икрой, знать, в апреле будет много дождей. Есть особый день в году. Наступает в темноту. Новым годом он зовется. И всех людей удается. Шелестят конфет обертки, там мандарин стоит, и наряженная елка огоньками нас манит. Эй, веселись, народ, наступает новый год. Он плачу нам несет. Он подарки раздает, радость и любовь несет. Это новый год. Снова детство к нам вернулось, волшебства мы жадно ждем. И по чоканье бокалов ходит счастье в каждый дом. Эй, веселись, народ. Наступает новый год. Эй, о чем нам несет. Он подарки раздает, радость и любовь несет. Это новый год. Так и спи, дружок сердечный, наливай бокал скорей. Загадай свое желание и под звон курока пей. Веселись, народ. Наступает новый год. Что нам несет, он подарки раздает, радость и любовь несет, это новый год. Бум-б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 ум-